Ребят, привет, сейчас заходим на серверу. И это видео будет именно об этой игре только. Я очень редко снимаю, как уже стал часто снимать игры. Я короля убила. Я помогла зеленым своему любимому цвету. Или сразу. Ой, я на первом месте. Блин. Не подойдете ко мне никто. Корона, ребят. Все пытаются меня убить. Мою шестерку. Ты видишь, минимум 10 минут. У меня руки остаются играть. Ты боишься? Тринадцать разрядов. Быстро мне убирать-то. Блин. Что продолжаем играть? Куда пошел ты, мой мальчик? Что его завалило там? Ты думал, до пятерки до меня долго? Да, ребят. Что себя давно не снимала. Надо было снять. Ты играешь. Ничего, наверное, нравится. Чего так делаю? Да приманку я делаю. Свободную станочку. Кто мне что-то нажмот? Вот кто мне что-то нажмот. Куда пошел? На. Убила. Надо бы желтого найти. А вот кто меня в сторону-то жмотит. Все, сдавайся. Коронник тебя убьет. Я тебя жмотю. Блин, не успела, ребят. Давайте продолжим дальше. Не буду мановать, как я быстро поднимаюсь вот таким вот образом. Сразу становлюсь на высоте. Вы не бойтесь, главное. На нафиг. Вы, главное, не бойтесь, как играете. Просто сразу видите место свободное, да? И занимаете его там, да? Ну, главное, ничего не бойтесь. Там явно меня хочет убить. У меня какой-то запрос включился. Если вы не хотите узнать, какое я приложение снимаю, все эти ролики, да? Сейчас этим мочу так. Вот, на тебе. Ты тоже идет. Ты тоже идет сюда. Свобода. За зеркало пожмотимся.
куда пошел? Куда пошла утка? Жмать меня. Опа, 10 уже. Там мы как-нибудь спарте сами, но... И как я быстро корону получила. Вот таким вот способом я... Что, жмотите мои места? Блин, там эти. Там было 2 кексика. Это я решила за свинку теперь поиграть, да? Этот раз убили. Ой, я подумала, мне нравится такая постелька. И сама себя убила. Ты меня все равно бы убили. Давайте я попробую поиграть. Знаете, я за никого вообще редко. Давайте за обычно. За розовенького прям, да? Что я обычно за кого-то играю. За нами зелененький. Королев, по-моему, не убивает. Тех, что полная территория. Жмотим. Ребята, я всегда в разных скинах. Да. Так что вы меня не найдете. Смотрите по нику Кира. Какая, по-моему, там. Меня залагало. У меня залагало. У нас здесь на игру еще 4. Вот сейчас возьмем самого последнего вот этого. Я не могу. Кира, да. Кира по-русски, а Кат по-английски. Видали, как я жмочу. Ого. Опа. Куда? Куда? Да, коровка, не успеешь. Опа. Дали, как я быстро корону получила. Восемь четверки,